Почему ваша лестница скрипит и прогибается? Я сделал уже более 1000 лестниц, и я знаю, о чем говорю. Ваша лестница скрипит по двум причинам. Либо она сделана из дерева, либо металлокаркас сделан из профильной трубы. В нашей лестнице мы вырезаем из листового металла 5 мм, усиливаем каркас рамой из профильной трубы для того, чтобы ее можно было зашить. Все ступени сделаны из стали 3-4 мм. И эта лестница рассчитана на нагрузку, у нее нет прогиба, и она жестко стоит установлена. Подпишитесь, чтобы не потерять этот аккаунт, а в следующем видео я расскажу, как металлокаркас крепится в деревянном доме.